Очередное место для бурения. Собираем установку. Куб. Приямки выкопали. Подсоединяем. А воду сейчас с этой вот тут скважина. Какая-то есть у него небольшая. 9 метров, по-моему. Он сам, наверное, бурил ее тут. Желонием, наверное, я такой. Хочет дом заводить. А здесь вода кончается малышом. Будем бурить глубже. Нифига себе труба. Какая она, 200-я? Вот это да. Так что вот. Третий день дождь льет. Погода вообще. Погода не айс. Взяли новую помпу, но пока этой будем пользоваться. Ключи не взяли, чтобы отвернуть все. На всякий случай взяли фильтр. Но опять же, навряд ли он тут подойдет. Вот новая помпа. Так, вот такой у нас беспорядочек. Ну вот, мы установились, ждем воды. Так, ну вот, все. Водичка потекла. Начали бурить. Сань, воду, может, выключи? Я сидеть тут буду. Пока все мягко, как всегда. Нам сейчас дощечку. Белую. Так, вот 5 метров. Сохнет, нервит, вода убывает. Ясно. Будем дальше.
сделаю. Что тут, может, еще где? Этому к дедушке поехать. Время еще рано. Сегодня Ну звонил. пока сейчас за шурмой заедем. Пока там он делал. Так что вот, ну все, мы закончили. А я считаю, еще кофе. Грузимся. Сижу. Время 12 нет. Получилось, в принципе, быстро. Без всякого геморроя. Дождик только. Завтра тоже работать, тоже целый день дождик. В бак уже? Да, она все равно мутноватая. Тут для полива. О, уже целый почти. Ну все, в принципе. Вот столько глины. Ну все. Давайте смотрите дальше наше видео. Будем бурить, выкладывать. В общем, 15 метров получилось. Дебит. В принципе, насос только метров на 10 опустился. Сейчас будем смотреть столб воды какой. Будем насос когда вытаскивать. Для чего ставить.